Здравствуйте, меня зовут Марьяна Валерьевна Полевая, я врач-терапевт медицинского центра Аструм. Хочу вам рассказать о инфекции, которая в последнее время беспокоит пациентов, сопровождающейся длительным кашлем. Давайте сначала разберемся, что же такое кашель. Кашель – это рефлекторная защитная реакция организма, возникающая на раздражитель. Например, бактерии, вирусы, пыль, дым, пыльца. Кашель может сопровождаться другими симптомами, как лихорадка, слабость, насморк, одышка. Чаще всего кашель при простудных вирусных заболеваниях длится менее 3 недель и может иногда даже проходить без лечения. Но иногда это может быть признаком тяжелого заболевания бронхолегочной системы. Кашель делится у нас на 3 вида. Это острый, подострый и хронический кашель. Острый кашель длится до 3 недель, и чаще всего причинами кашля бывают инфекции верхних дыхательных путей, это ларингиты, синуситы, фарингиты, трахеиты, или инфекции нижних дыхательных путей, такие как бронхит или пневмония. Но иногда это бывает признаком обострения хронического заболевания, такие как бронхиальная астма или хроническая обструктивная болезнь легких. Кашель при заболевании верхних дыхательных путей чаще всего начинается с сухого кашля, затем переходит во влажный с отделением слизистой мокроты. Подострый кашель длится от 3 до 8 недель, и чаще всего это так называемые остаточные явления после инфекции верхних дыхательных путей. И хронический кашель – это кашель, длящийся более 8 недель. Чаще всего связан, первое, это с постназальным синдромом, так называемым. Это воспалительный процесс, сопровождающийся слизистым отделением, стекающим по задней стенке глотки. Либо это может быть гастроэзофагальная рефлюксная болезнь, заброс содержимого желудка в пищевод. Также может быть обострением хронических заболеваний, как бронхоэктатическая болезнь, туберкулез, это может быть признаком и рака легких, и бронхиальной астмы. Самое главное, на что должны вы обратить внимание, это если кашель длится более 3 недель, если он сопровождается болями в грудной клетке, если он сопровождается одышкой, чувством нехватки воздуха, лихорадкой, нужно обязательно немедленно обратиться к врачу. Ни в коем случае нельзя заниматься самолечением, самостоятельно назначать антибиотики, самостоятельно назначать препараты, разжижающие мокроту, или наоборот, блокаторы кашлевого центра. Это все может привести к осложнениям заболевания. Дорогие пациенты, для точной диагностики и тактики ведения обращайтесь, пожалуйста, на прием к терапевту.